Так, это мы возвращаемся все к тому же проекту да. и уходим да, на... Да. Да. Уходим вот Казачью мы, бухту. Да. Вот мы видим, да, вот мы видим сейчас Казачью бухту. Территория, собственно говоря, до, настоя... до, последнего времени, то, что мы видим, особенно правую часть, это территория закрытая, территория танкодрома, территория воинск... воинских частей, воинских частей российских. Вот. Но так сложилось исторически, что на этой территории сегодня есть квартал жилых домов в котором живут э, военнослужащие, собственно говоря, жители нашего города. У этих военнослужащих сегодня в этом вот квартале 600 детей. Вот. Эти дети ездят в школу сегодня э, на автобусах довольно далеко, то есть вот в район там, героев Сталинграда или еще куда-то. Вообще вот. по всему городу, если да, честно по, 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 по всему городу сейчас. Да, да, по всему городу. И вот первое, что здесь, вот, когда вот произошел договор сейчас вот, с Россией, вот первое, что было сделано, это была поставлена задача построить школу. Сначала думали, что школу построить на 600 учащихся, но поняли, что район будет развиваться, и он таки развивается сейчас. Поэтому школа на 600 учащихся с возможностью значит, увеличения до 1200 учащихся. Но, это, но вот здесь как раз мы видим классическое решение детального плана территории. Раз, отрабатывая всю территорию, и Анализируя все, что здесь можно, территория замечательная, потому что у нее есть бухты, у нее есть побережье. Побережье выделено в рекреационные зоны. Рядом с рекреационной зоной здесь заложены... Э -э парки, то есть зелень общественного назначения. Так получилось, что часть, на части территории размещена уже частная застройка, то есть земля уже выделена, с этим приходится считаться. Что касается остальных участков, то на них размещены объекты общественного назначения, спортивные комплексы, магазины, детские сады, школа опять же. Валерий Николаевич, можно да. я мешаюсь? Ну, это вот тот первоначальный вариант, который предлагался градостроительному совету. Но на строительном совете, вот товарищ Ахаркин был, да? Значит, там мы в, в, дали слово командующему Черноморским флотов Российской Федерации, который внимательно все послушал и сказал, вот, товарищи, вот это давайте мы так оставим за полигоном, понимаете, да? И мы, безусловно, я еще раз говорю, вот когда мы обсуждаем что-либо с Черноморским флотом Российской Федерации, мы в обязательном порядке должны учитывать межгосударственные соглашения. Они идут на первом месте. Вот мало ли что мы что думаем. И мы, соответственно, вот этот план, я специально говорю первоначально, а то сейчас российские военные видят, скажут, что ну, мы договорились о том, что вот то, что они проверили все вот сказали, вот это полигон, так и полигон, мы так и оставили. Но то, что было наработано, опять, вот э, детальный план территории, это не просто, извините, набор каких-то кубиков. Это точно так же все обсчитывается, сколько там предполагается будет жить людей, сколько надо зданий общественного назначения. Это школа, это вот мы сейчас не коснулись садик, это какие нужны дороги, это какая нужна на ведь. Все есть нормы. Сколько надо зеленых насаждений общего пользования, сколько там надо магазинов и так далее. И так далее. Так я просто Большая хочу сказать, что работа, когда мы представили, труд. вот какой должен быть подход. Вот сегодня, ну мы, может быть, немножко работу сделали раньше, а вот буквально сессию назад принято было решение городской совет Разрешить составлять детальный план территории казачьей бухты. Да, мы значительную часть работы сделали, но. Теперь мы опять пройдем общественное слушание, соберем всех жителей Казачьей бухты. Но я практически уверен, что мы получим поддержку, потому что там предусмотрено ну, все, что нужно. Там и пляжи предусмотрены, и зеленые зоны предусмотрены. Есть такая мечта у меня, чтобы школа стала не только школой, но и центром значит, занятий детей в нешкольное время со стадионом при школе и так далее, и так далее, и так далее. Значит, мы там даже просматриваем вопрос строительства спортивного комплекса. Ну, порядок такой, школа, детский сад, потом уже, скажем, следующий спортивный комплекс, то есть сделать вот такой приличный городок для жизни. А Не придется... просто набор домов, как у нас есть, а чтобы люди когда приходили, ну, словно говоря, гордились, что они там живут. Вот море рядом, вид великолепный, пошли там то ли на Филен, то ли в казачью бухту. Просто ну, вот, по необходимости надо сделать. И когда построим школу, ну просто будет классно. Люди должны выезжать, конечно, в театр. Но в целом должно им комфортно жить в том микрорайоне, в котором они живут. Но я еще раз говорю, чтобы вот а то я просто с тобой, Валерий Николаевич, смело сказал, этот план показал все вопросы, которые касаются взаимоотношений, то ли с российским флотом, то ли с нашими военными. Первое слово воедах. То есть те функции, которые нужны для обороны, они не комментируются. То есть мы говорим принято, де-факт. Но если вы сегодня видите возможность, значит, это целевое назначение участка поменять, мы с удовольствием будем делать. Но по генеральному плану развития города Севастополя в соответствии с детальным планом территории, которые мы, ну вы, архитектор, сумели предложить Севастополь. Ну, я дополню сейчас, что сам чертеж, окончательный, скажем, чертеж, с окончательными границами, он э, направлен к командующему. И вот командующий, после согласования с командующим, это тоже, скажем, наверное, элемент общественных слушаний. Точно так, вы да. совершенно мы правы. Мы тоже стараемся да, сейчас да. давать нашему населению видео, ну, чтобы они слушать. посмотрели. Да. Поэтому да, совершенно правильно. Ну, после... я думаю, что у нас не так уже много времени, но хочется еще показать несколько, там у нас есть планов, очень интересные, тоже Парк Победы, давайте посмотрим. И... Слушайте, не говорите Парк Победы». Да, потому, вот, что, вот, вот, давайте. Вот тут вот я специально так сказала. Посмотрите, вот Парк Победы, вот то, что у нас зеленое, да. вот это все дело, это не комментируется. Да. Понятно, это Парк Победы. Есть да. территория вокруг Парка Победы, понимаете, да? И вот когда сейчас будет Валерий Николаевич комментировать, потому что мне всегда, когда говорится Парк Победам, мне дрожь Само, пробирает. Да, Может быть, да, кто-то да. хочет что-то в Парке Победы забрать. То, что сегодня Парк Победы, вот между двумя дорогами нашими, знаете, вот одна мимо Банковской академии, вторая вот идет вдоль вертолетового завода, это не комментируется. Это Зеленая зона общественного назначения, Вот парк, мы ее где. как раз и показываем. Да, да. то есть да. это работа я просто, что все понимали. Достроек. Это Да, да. Ну, да, да надо, надо сказать, что работа сама по себе тоже специфическая. Причем вот эта вся территория, наверное, жители помнят, как развивалась это с 70-х годов, когда сначала эта территория была вся закрыта и вся была там были военные части. То есть территория была Министерства обороны. Вот. От Министерства обороны сегодня осталась часть какой-то территории здесь, и в том числе это у нас есть и вертолетный завод, и ну, несколько других территорий. А вот сейчас вот вы видите как раз пятно такое красное, и вы видите большой стадион. Это стадион общегородского значения, ориентировочно на 10 тысяч мест может быть. Может быть. Мы его, мы его предполагаем здесь сформировать, этот стадион. И стадион находится приближен к рекреационной зоне. Вот в рекреационной зоне по побережью, вот вы видите, там несколько квадратиков разных. Это сегодня уже проектируется и, наверное, будет скоро построено тоже спортивные объекты, спортивные сооружения пляжного футбола. Прям на берегу. Ну, это надо сказать. Ну, давайте еще раз вернитесь, пожалуйста, к предыдущей схеме. <смех> вот <смех> вот, да, вот да, видите, да. написано, нарисован большой стадион, а выше такой квадратик. <laughs> так мы уже на сессии городского совета приняли решение, чтобы там вот построить пляжный футбол. Вот можно я скажу, вот мечта моя. Да, вот с левой стороны, значит, сооружается классный объект, вот если смотреть на море, пляж побед. И справа, значит, вот я да. там сейчас аквамарин построю, да. тоже сделать кусочек классный. А потом это соединить, Потому что пока сегодня, ну вы согласны, да, там стоят, как я прошу прощения, может быть, слово не очень литературное, шалманы, которые там что-то недостроены, да. что-то развалины. Вот эта зона должна быть общей. Но! Есть одно железное правило, которое я всем говорю. Значит, территория при море, вот эти вот 50 метров, должна быть только общедоступна. Ну, вот То есть это все должно принадлежать городу Севастополь всем севастопольцам. То есть никто, мы будем привлекать деньги в частный, в набережной, одно условие, общедоступно. То есть частных набережных, частных пляжей быть не должно. То есть это все должно принадлежать Севастополю. Ну да, так, вот. тогда, честно говоря, вот пока схема идет уже, да. мы, в -то, мы только начинаем показывать и в других программах это демонстрируем. Пока идет это видео, я все-таки хочу сказать, что тема продолжается, и обсуждение продолжится. И сейчас на севблоге Валерию Саратову задают вопрос. Вопрос. Я вот буквально перед программой увидела там вопрос. Не могу не озвучить в эфире. Это Валерий Иванович. Вопрос датирован 24 марта. Он на севоблоге спрашивает буквально следующее. Скажите, как долго севастопольцы будут страдать от уплотнения жилой застройки, захвата наших дворовых территорий и появления под нашими окнами новых металлических заборов и строительства домов? Пример приводит конкретный. Двор между домами по улице Фадеева, 23Г и 19. Пускай отвечает Валерий Николаевич, а я потом добавлю. Хорошо? Да. Ну надо сказать, да, что здесь, конечно, нужно было остановиться сначала на терминах. Когда люди говорят наших дворов, то слово наших оно такое емкое, вот, И надо понять, а что такое наш двор в этом случае? Так вот как раз эта территория, пространство между домами 23Г и 19, это довольно большое свободное пространство в свое время не, за, не застроенное. Вот, то есть а по, что там сейчас по всем, строится, по по всем там, там был запроектирован жилой дом так как это и было заложено в предыдущих проектах то есть скажем так на какой-то момент все мы все мы знаем как у нас развивалась экономика и вот в какой-то момент вот этот вот район называемый так летчики вот, он был остановлен в строительстве по вполне понятным признакам вот когда мы перестали нет, строить, вот был такой сложный вопросу, период. Давайте конкретно по вопросу, у нас мало времени, вот, я да. хочу, чтобы Валерий Владимирович еще нет, точку поставил. Нет, он просто поставил. отвечает, главный что да, отвечает. Да, Там да, все сделано тот... по граду, стоит на документации. Да, правильно да, да, говорю, ответ? Да, совершенно правильно. Люди где правильно, могут да. узнать информацию об этом? То есть, града. нет. Так а он мином... отвечает, все по закону. Да. Ага. То Понятно, есть, так так все по закону. Придет. Значит, и здесь я хочу, вот может теперь я добавлю, что я хочу добавить. Вообще, вот сама постановка, сама постановка, нет, оно проблема в этом действительно есть. Проблема есть, потому что, ну, условно говоря, когда я или кто-то, скажем, ехал в дом, я категорически не хочу, чтобы вокруг рядом что-то строилось. Ну, причина состоит в том, что это грязно, неудобно. Когда мы уже забыли время, когда устроились в микрорайоны, когда заезжали, понимаете, да? И здесь, вот как и странно, главное слово архитектор. Вот понимаете, о чем говорю. Ну, я в данной ситуации без комментариев, потому что, когда меня назначили на должность, эти уже все решения принимались, что бы я хотел попросить вот жителей Севастополя. Вообще, вот сама себе постановка, вот эта наша территория, она меня очень устраивает. Значит, сегодня по закону, по закону есть понятие придом, «придомовая территория». Вот на одного проживающего в доме значит, человека, ребенка, неважно, предусмотрено 20 метров территории. Поэтому я категорически прошу, уважаемые товарищи наши горожане, давайте быстрее переводите все это дело в ОСМД, общество совладельцев многоквартирного дома, в котором надо сделать землеотвод. И действительно, надо определить, что вот эта территория принадлежит этому дому по всем строительным нормам. Понятно, да? И на этой территории, ну, грубо говоря, должны расти цветы. Я вот ко мне тут как-то тоже на Севблок задали вопрос, а как вы относитесь к тому, что вот мы хотим сделать полисадничек и так дальше. К идее отношусь хорошо. К реализации чаще всего плохо, потому что у нас эти полисаднички, один здесь обтянул колючей проволокой, второй навалил гроду камней, как-то обозначил. Я считаю, что вы сделали СМД. Сделайте вот такой вот заборчик небольшой. И свою территорию, значит, благоустройте так, как вы считаете нужно. Посадите цветы, посадите все эти дела, это правильно. Но сегодня надо, если честно, откровенно сказать, когда вот этот вопрос звучит о том, что наша территория, вот придомовая территория это ваша территория. Ну, а та территория это территория города Севастополя, да, которая должна развиваться. Сегодня... Вот я прошу прощения, что на вас показываю пальцем, как вот решили архитекторы города. Вот как они видят, моя задача обеспечить закон. Вот в отношении этих людей, то есть внимательно там они жалуются, она да, посмотрите, соблюдение средней нормы, соблюдение санитарной нормы. То есть вот там вы есть дали задание по освещению, и ответ на этот по вопрос. между есть. домами, понимаете, да? Понимаю. Вот, и что? понимаю, что наше время подходит к концу, как? к сожалению. Только начали. Да, только начали. Главный вектор сегодня был направлен на то, как севастопольцы будут принимать участие в обустройстве своей территории. И какие какую ответственность солидарную при этом берут на себя чиновники, архитекторы, ну и, конечно же, мы с вами. Можно сказать, архитекторы поэтому... Севастопольца и чиновники, чиновники да, в конце. Да, и поэтому тема продолжается на Севблоге, вы видели адрес у нас на, на, на экране, звоните, пишите, и до встречи. Спасибо.